чтобы мы стали благовестниками, которые будут проповедовать только об Иисусе Христе. 하나님의 은혜와 하나님의 사랑이 넘치는 시간 되게 하옵소서. Пусть это будет время, наполненное Твоей благодатью и Твоей любовью. 오직 성령의 충만함 속에 감사와 기쁨이 회복되는 시간 되게 하옵소서. Наполни нас силой Святого Духа и восстанови истинную благодарность и радость. 하나님께 예물 올려드립니다. Мы приносим Тебе наши приношения. 세계복음화 위하여 사용해 주옵소서. Используй их на всемирное проповедование и миссионерство. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 베드로전서 2장 6절에서 11절 말씀 보시겠습니다. 1 Петра, 2 глава, 6 по 11 стих. Это Новый Завет. 신약성경 베드로전서 2장 6절에서 11절을 한 목소리로 함께 보겠습니다. 1 Петра, 2 глава, 6 по 11 стих. Все вместе прочитаем. Страница 174. 성경에 기록되었으되 보라 내가 택한 보배로운 모퉁이 돌을 시온에 두노니 그를 믿는 자는 부끄러움을 당하지 아니하리라 하였으니 그러므로 믿는 너희에게는 보배이나 믿지 아니하는 자에게는 건축자들이 버린 그 돌이 모퉁이의 머릿돌이 되고 또한 부딪히는 돌과 걸려 넘어지게 하는 바위가 되었다 하였느니라. 그들이 말씀을 순종하지 아니하므로 넘어지나니 이는 그들을 이렇게 정하신 것이라. 그러나 너희는 택하신 족속이요 왕같은 제사장들이요 거룩한 나라요 그의 소유가 된 백성이니 이는 너희를 어두운 데서 불러내어 그의 기이한 빛에 들어가게 하신 이의 아름다운 덕을 선포하게 하려 하심이라. 너희가 전에는 백성이 아니더니 이제는 하나님의 백성이요 전에는 긍휼을 얻지 못하였더니 이제는 긍휼을 얻은 자니라. 사랑하는 자들아 거류민과 나그네 같은 너희를 권하노니 영혼을 거슬러 싸우는 육체의 정욕을 제어하라. 아멘. 오늘 하나님의 말씀은 우리에게 그리스도 예수가 얼마나 가치 있는 이름인지를 알려주십니다. Сегодня Слово Божие говорит нам о том, как же ценно имя Иисуса Христа. 여기 보니까요, 세 가지가 나와요. Здесь говорится о 3 вещах. 이미 정해진 인생이다라고 서론에 말씀하시는데 В Библии говорится, что уже жизнь предопределена. 첫 번째 보면은요, 가치 없는 예수 이렇게 나옵니다. И в первой главе говорится, что имя Иисуса качёмный Иисус, бесценно. 이게 무슨 말이냐면요. 예수 그리스도를 가치 없다 여기는 사람들이 많다는 겁니다. Это значит, что есть люди, которые пренебрегают именем Иисуса Христа. 건축자들이 쓰다가 버린 돌처럼. Подобно тому, как строители выбросили ненужный камень. 여기 성경에 보면은요, 7절에 이렇게 말씀하세요. В 7 стихе говорится: 믿는 너희에게는 보배이나. Для нас, верующих, драгоценность. 그러니까 우리는 예수 그리스도를 믿지 않습니까? Мы же верим в Иисуса. 그래서 예수 이름이 얼마나 가치 있는 이름인지를 알아요. И мы знаем, насколько это ценное имя. 그런데 믿지 아니하는 자들에게는 그냥 버려진 돌 같다는 겁니다. А для неверующих камень, который отвергли строители. 여러분 그냥 버려진 돌 아무거나 주워다가 집 짓는 사람 없습니다. Нет ни одного строителя, который бы строил дом из мусора, брошенного камня на улице. 왜냐? 가치 없다고 여기기 때문에. Почему? Потому что он ненужный, он мусор. 예수를 바라볼 때 그렇게 바라본다는 겁니다. 세상 사람들이. И неверующие люди смотрят, когда на Иисуса, смотрят именно так, как ненужный камень. 심지어 어떤 사람은요, 해가 된다고 말해요. И есть люди, которые говорят, что имя Иисуса приносит человеку вред. 예수 믿어서 잘 된 거 아무것도 없다. 이렇게 말하는 사람들이 있어요. А есть люди, которые говорят, даже веря в Иисуса, ничего хорошего не произошло в их жизни. 예배를 그렇게 드리고 기도를 그렇게 했는데 막 사업이 망하고 그다음에 뭐 학교도 퇴학당하고 막 이런 이야기 하는 거죠. Люди говорят, столько верил в Иисуса, ходил на служение, прилагал усилия, а бизнес пришел к краху, исключили из универа. 그러다 보니까 예수 이야기만 하면요, 분을 내고 화를 내는 사람도 있어요. А есть люди, которые, услышав имя Иисуса, сердятся и злятся.
아니 뭐 제가 잘못한 것도 없는데 현장에 나가서 복음 전하면요, 아 듣기 싫다고 저한테 뭐 소리 질러요. Я ничего плохого не сделал людям, когда иду проповедую про Иисуса. Люди кричат, прям говорят, иди, уходи. 우리에게 너무 가치 있고 귀한 이름인데 세상 사람들에게 예수는요 진짜 가치 없고 별 볼 일 없다는 겁니다. Для верующего имя Иисуса это очень ценное имя, а для неверующих это как краеугольный камень. 마치 버려진 돌처럼, Подобно тому, как выброшенный камень. 나를 걸려 넘어지게 하는 돌처럼, Подобно тому, как камень преткновения. 내 발을 탁 부딪혀서 나를 아프게 하는 돌처럼. Тот камень, о который я приткнулся и ударился, и болит нога. 그렇다면 이들에게 왜 예수는 이렇게 가치 없는 이름이 됐을까요? Ну, тогда вопрос, почему же для этих людей имя Иисуса, оно приобрело такой бессмысленный смысл? 성경은 우리에게 이렇게 말씀하십니다. Библия говорит, 인생이 하나님을 잃어버리는 타락의 문제 가운데 빠지게 됐다라고 말씀하세요. Библия говорит, что это люди, которые потеряли Бога и впали в разврат и нечистоту, развращение. 하나님께서 우리를 영적 존재로 지으셨습니다. Ведь Господь сотворил нас как духовное творение. 하나님을 알고 하나님을 찬양하도록. Для того, чтобы мы знали Бога и прославили Его. 그런데 그런 우리가 원죄 문제 가운데 빠지게 된 것입니다. Но человек впал в первородный грех. 하나님의 말씀을 불신앙, 불순종하는 원죄 문제. Первородный грех, который человек 네, 불신앙, 불순종. проявил неверие. 그때부터 눈에 보이지 않는 사단의 권세에 사로잡히게 되었다 성경 И Библия 말씀하십니다. говорит, с того времени человек впал в власть сатаны. 그리고요, 그때부터 영적인 축복은 다 잃어버리고 오직 육신의 것을 따라 사는 존재가 된 것입니다. И с того времени человек изменился. Он потерял всякое духовное благословение и стал идти только за плотским. 세상의 풍조를 따르며 마음에 원하는 대로 살아가는 겁니다. Живут по обычаю мира, по желанию своего сердца. 미련한 마음이 어리석어져서 스스로 지혜 있다 말하나 하나님의 말씀을 거부하게 된 겁니다. Глупые люди говорят, что они мудрые, а на самом деле глупые, потому что отрицают Слово Божие. 그래서 하나님이 어떤 분인지 예수가 누군지 전혀 알지 못하는 상태가 돼버린 거예요. И живут в таком состоянии, когда не знают, кто такой Иисус Христос. 고린도전서 1장 21절에 이렇게 말씀하세요. 1 Коринфянам 1:21 говорится, 그들의 지혜로 하나님을 알 수 없게 돼버린 겁니다. что мудростью человека нельзя познать Бога. 어떻게 하면 내가 잘 먹고 잘 살 수 있을까? 이거나 고민하는 거죠. Люди все думают, что делать, чтобы я жил хорошо и припеваючи. 영적인 사단의 존재 알지 못하니까 하나님을 찾는 이가 없는 것입니다. Так как человек не знает о сатане, о духовном враге, поэтому и не ищет Бога. 그런데 고린도후서 4장 4절에 보니까 이 사단이 사람들의 마음을 가리웠다 이렇게 돼 있어요. 2 Коринфянам 4:4 говорится, что сатана, он как ангел ослепил умы и сердца людей. 원래 하나님을 아는 존재였는데 이제는 하나님을 깨닫지도 알지도 못하는 존재가 돼버린 겁니다. Изначально человек был с Богом и знал Бога, но после греха падения не знает Бога и не ищет Его. 제가 지지난주에 현장에서 복음 전하는데 어떤 나이 지긋한 어르신을 만났거든요. На прошлой неделе я встретил на месте проповедования пожилого мужчину. 근데 제가 복음을 전하니까 저한테 뭐라는지 아세요? Я стал ему проповедовать, на что он мне говорит. 자기는 예수, 천국, 하나님 이게 다 헛소리로 들린대요. Он говорит, для меня это все пустые слова. Иисус, Царство Небесное и Бог. 저는 평생 그거 전하려고 목사가 됐는데 이분은 저한테 그거 다 헛소리라는 거예요. Значит, наш пастырь всю жизнь до сегодняшнего дня старался, чтобы стать пастырем, проповедовать, а для того человека это все пустословие. 그래가지고 아니 어르신 그래도 제가 이거 복음 전하려고 목사가 된 사람인데 헛소리라뇨 그렇게 물어봤어요.
И я сказал, вы знаете, я столько старался, стал пастырем, чтобы проповедовать благую весть, а вы говорите, что это пустословие. 보통 이렇게 말하면 아유 미안하다고 해야 맞잖아요. Ведь на самом деле, когда человека немножко проявлять неуважение к другому, нужно сказать «извините». 근데 그분이 저한테 왜 헛소리하고 다니면서 시간 허비하냐고 그러는 거예요. А этот пожилой человек, он сказал, зачем вы пустословите, проповедуете и тратите время? 제가 되게 성품이 착하거든요, 여러분들. Знаете, у меня очень добрый характер. 어디 가서 화내고 그런 사람 아닌데 Я не могу пойти и на что-то сердиться. 그 아저씨, 그 어르신 그렇게 말씀하시니까 막 상처가 되는 거예요. После слов этого пожилого человека, конечно, ранили его слова мое сердце. 아무리 복음 듣기 싫다고 이렇게 거부하는 분한테도 정중하게 인사드리고 아유, 좋은 하루 되십시오. 이러고 와요, 보통은. Ну, обычно, когда люди не хотят слушать благую весть, я вот так с уважением поклонюсь и говорю, да, до свидания, и ухожу. 근데 그 어르신한테는 이게 정중함이 안 나가더라고요. Но к этому деду, к сожалению, я не мог проявить такое уважение. 그래서 여러분 진짜 죄송하지만 그냥 이러고 왔어요. 예, 이러고 왔어요. Мне очень стыдно, конечно, неудобно, но я сказал, ну да, да, и вот так ушел от него. 얼마나 예수를 가치 없다라고 여기는지. Представляете, насколько же мирские люди не знают о ценности Иисуса. 쓸데없는 짓이라는 거예요. Что говорят, вы делаете пустое дело, ненужное. 시간 버리고 있다는 거예요. Говорят проповедникам, что вы тратите время напрасно. 눈이 가리워진 겁니다. То есть подобно тому, как ангел, вот этот сатана, он ослепил умы и сердца людей. 영적인 무지 가운데 더 걸려 있는 거죠. И люди находятся в духовном неведении. 그분이 얼마나 성공된 인생을 사셨는지는 모르겠으나 가장 중요한 것은 그 인생의 끝이 어떻게 되겠습니까? Я не знаю, конечно, насколько этот пожилой человек прожил успешную жизнь, но представьте, каков будет его конец. 누가복음 16장 19절에서 31절에 보면 부자와 나사로가 나옵니다. Евангелие от Луки 16, 19, 31 говорится о богаче и Лазаре. 일평생을요 잔치 벌이면서 산 거예요. Он всю жизнь жил в роскоши и довольстве. 얼마 전에 우리 리디아 돌잔치에 제가 갔는데 깜짝 놀라서 엄청 화려하더라고요. Некоторое время я посетил годик Лидии, очень удивился, это было большое торжество. 그리고 다 드레스를 입고 오시더라고요. И все пришли красивые, нарядные. 우리 루드밀라 집사님도 드레스 딱 입고 오셨던데 엄청 이뻤습니다. Даже наша Людмила одела красивое платье, это было замечательно. 뭐 크세니아랑 이게 다 봤는데 좀 왜 아가씨들이 와 있는 줄 알았어요. Посмотрел на Ксению и подумал, что это все пришли девочки. 엄청 화려하게 멋지게 또 맛있는 음식도 잔뜩 갖다 놓고. Ну, то есть это было очень такое веселое и роскошное торжество. 저 구역 예배가 있어가지고 오래 있지는 못했는데 너무 재밌었어요. У меня в тот день было служение, я не мог долго остаться, но было очень интересно. 부자가 맨날 그러고 산 겁니다. Представляете, и вот в Луки богач, он все время так и жил. 부어라 마셔라 인생은 즐기는 거야 이러고 산 거예요. Он веселился, он выпивал, он жил в роскоши. 나중에 이 땅 떠나고 나서 보니까 천국과 지옥이 있었던 겁니다. Но когда покинул этот мир, увидел, что есть ад и рай. 그때 부자의 마음속에는요 소원이 딱 하나밖에 없었어요. И в сердце богача было только одно желание. 우리 아버지 집에 저 나사로를 보내서 천국과 지옥이 있음을 알게 해주라 이렇게 부탁합니다. В Библии говорится, чтобы послали на землю Лазаря к его родным и рассказали о том, что есть ад и рай. 가장 가치 없다고 여겼는데 죽고 나니까 깨닫게 되는 거예요. Люди думают, что имя Иисуса не имеет ценности, но понимают это лишь после смерти. 예수만이 나를 살리시는 이름이구나. Что только имя Иисуса меня спасет. 예수만이 천국에 이르는 유일한 이름이구나. Что имя Иисуса дает единственный путь в рай. 근데 세상은 알지 못한다는 겁니다. Но этот мир этого не знает. 그래서 저와 여러분들은요 하나님 아버지 앞에서 아주 중요한 응답 받아야 됩니다. Поэтому мы с вами должны от Бога получить очень важный ответ. 그냥 성공하고 이 땅에서 잘 먹고 잘 살자 그 말이 아니에요.
Я не говорю о том, чтобы мы имели благословение, успех на этой земле. 저와 여러분들은요, 이 땅을 이끌어가는 자들이 되어야 됩니다. Мы должны быть теми, кто сможет повести за собой этот мир 복음으로. благой вестью. 모든 사람들에게 예수로 답을 줄 수 있는 자가 되어야 되는 거예요. Мы должны быть теми, кто сможет дать любому человеку ответ Христом. 이 시대는 사단의 권세와 귀신의 역사 가운데 살아가고 있잖아요. Сегодня эпоха погружена в хаос и тьму под действием сатаны и беса. 그래서 무엇보다도 저와 여러분들은 영적인 힘을 누리는 사람들이 되어야 И мы 됩니다. должны быть теми, кто имеет духовную силу и власть. 그래서 여러분들 말씀의 은혜 누리는 게 중요하고요. И очень важно, чтобы мы наслаждались благодатью Слова Божьего. 성령의 충만 누리는 것이 너무 Мы 중요합니다. должны быть наполнены силой Святого Духа. 그러면서 하나님이 늘 나와 함께 하심을 기억해야 됩니다. И должны помнить о том, что Бог, Он всегда с нами. 그래서 여러분들 우리가 예배의 축복을 절대 놓치면 안 되는 거예요. Поэтому мы не должны упускать благословение богослужения. 우리가 영적인 힘을 공급받는 곳이 어디냐? 바로 예배입니다. Где мы можем получать духовную силу? На служении. 여기에서부터 세상을 이길 힘을 얻는 거죠. И именно со служением мы обретаем духовную силу, чтобы победить этот мир. 세상을 살리는 힘을 얻는 겁니다. Мы обретаем силу, чтобы спасти этот мир. 그렇다면 그 이유는 무엇이겠습니까? Тогда в чем причина? 중요한 응답, 이와 같은 중요한 응답을 받아야 될 이유가 В чем 무엇이겠습니까? причина того, что мы должны получить такие важные ответы? 고린도전서 1장 21절에 보면 자기 지혜로 하나님을 알 수 없기 때문에 그 뒤에 이렇게 말씀하세요. 1 Коринфянам 1:21 говорится: «Так как люди своей мудрости не могут познать Бога, 하나님은 전도라는 미련한 것으로 사람들을 구원하시기를 기뻐하시는도다. но Бог юродством проповеди радуется, чтобы спасти этот мир». 하나님은 어두운 데로부터 불신 영혼들을 불러내시기를 원하십니다. Бог желает, чтобы из тьмы люди вышли в свет Божий. 그래서 여기 여러분 오늘 읽은 성경 본문 9절에 보면 이렇게 말씀하시죠. Если посмотреть 1 Петра 2 главе 9 стихе говорится: 너희를 어두운 데서 불러내어 이렇게 «Но 말씀하세요. вы род избранный, царственное священство, народ святый, люди, взятые его дело, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет». 어두운 데에서 불러내어 이 기이한 빛에 들어가게 하시고 Люди, взятые святой в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. 어두운 데에서 불러냈다는 것은요, 흑암과 사단의 권세로부터 우리를 구원하신다는 것입니다. То, что Бог призвал нас из тьмы, это означает, что Бог даровал нам спасение от сатаны. 기이한 빛에 들어가게 하신다는 말은 무엇이겠습니까? Что означает род избранный? 어두움 가운데 빛을 비춘다는 것처럼 흑암 가운데에서 건져내서 우리를 그리스도 예수 안으로 들어가게 하신다는 거죠. Это означает, что подобно тому, как свет освещает тьму, точно так же и нас призвал через веру в Иисуса и даровал нам спасение. 기이한 빛에 들어가게 하신 이의 아름다운 덕을 선전하게 하려 하심이라. Чтобы мы возвещали чудный Его свет. 즉 흑암의 역사에서 우리를 건져내신 그리스도 예수를 전파하는 인생 되게 하신다는 겁니다. Это значит, что Бог, который призвал нас из тьмы в чудный свет, сделает, чтобы мы стали благовестником, который будет провозглашать об Иисусе. 저와 여러분들의 삶을 전도자로 세우신다는 거죠. Это значит, что Бог сделает нашу жизнь жизнью благовестника. 그래서 하나님은요, 저와 여러분들을 하나님의 왕 같은 제사장들이다 이렇게 부르시는 겁니다. Именно поэтому Бог и говорит, что мы род избранный, царственное священство. 흑암의 권세를 이길 수 있는 능력을 주시고 Бог дает нам силу победить силы тьмы. 죄악의 역사를 이길 능력을 주시고 Он дает нам силу победить силу греха. 많은 사람들을 살릴 전도자로 우리를 부르신 겁니다. И также призвал нас благовестниками, которые спасут жизни многих людей. 그래서 여러분들이 하나님 앞에서 어떤 사람들인지 늘 기억하셔야 돼요. Мы должны помнить, какие мы люди перед Богом. 저는요 처음 예수 믿고 나서
이런 생각했었어요. Когда я впервые уверовал в Иисуса, я подумал. 말씀에서 이렇게 말씀하시는 거예요. 세계 복음화는 이루어진다 그러시는 거예요. В Библии и пастырь в то время говорил, что евангелизация мира совершится. 그리고 그 세계 복음화를 나를 통해 이루신다 이렇게 말씀하시는 거예요. И также эта евангелизация совершится через меня. 근데 저는 저 시골에서 농사 짓는 농부의 아들로 태어났거든요. Но я родился в деревне, в семье земледельца. 배운 것도 없고 가진 것도 없고. Нету ни элитного образования, ничего особого, чем можно было бы похвалиться. 초등학교 갔는데 선생님이 장래 희망을 적어보래요. Значит, когда пошел в школу, да, там учитель сказал, напишите о своей мечте или надежде. 그 여러분들 어렸을 때 장래 희망 적으라 그러면 뭐 적으셨어요? О надежде. И также 장래희망, 네. тон. 아니 앞으로 어떤 사람 되고 싶냐? Когда вот вам в детстве сказали, кем вы мечтаете стать, что вы писали? 그 여러분들 어렸을 때 앞으로 어떤 사람 되고 싶냐 선생님 물어보면 뭐라고 적으셨어요? Когда на школе было сочинение на тему, кем мы хотим стать, что мы отвечали? 뭐라고 적으셨어요? Дима. врачом хотел. 의사로. 의사. 뭐라 적으셨어요? 통역사. 통역사. 저는 뭐라고 적었는지 아세요? А вы знаете, что я написал? 농부. И я хочу быть земледельцем. 왜 농부라고 적었냐? 시골 살아가지고 아버지가 농사 짓는 거밖에 못 보고 자라가지고. Почему? Да потому что родился в деревне и ничего не видел, кроме как своего отца, который был пахарем, земледельцем. 러시아는 땅이 크니까 농사를 지어도 어마어마하게 지을 것 같은데. Россия, значит, это огромная страна, имеет большие земельные ресурсы, наверное, очень у них развито вот это сельское хозяйство. 그 사실 러시아 이런 데서 농사 지면은요 돈 많이 벌걸요? Наверное, если человек занимается земледелием в РФ, становится богатым. 그 러시아에서는요 한 사람이 농사를 이만큼 진다 그러면은요 우리나라는 어떤지 아십니까? Если, например, предположим, один человек в РФ может заниматься земледелием вот с такой землей, объемом земли, 우리나라는 땅이 좁아가지고요 요만큼밖에 못 지어요. то в Корее, так как мало земли, один человек способен заниматься земледелием вот как вот маленький круг. 그 러시아에서 농사 짓다 그러면은요 돈 많이 버는데 우리나라는 농사 짓다 그러면 아니에요 돈벌이하고는 상관이 없어요. Так как в РФ большая земля, земледельцы, они получают хороший заработок. А в Корее мало земли, и земледельцы, другими словами, не становятся богатыми. 제 친구들도 대부분 의사, 뭐 박사, 과학자, 선생님, 대통령 이런 거 적었거든요, 다. В то время, значит, в школе мои одноклассники написали, что хотят быть врачом, президентом, ученым, там, известным учителем. 그런데 저는 농부. А я написал, что хочу быть земледельцем. 가진 것도 없고 배운 것도 없고 꿈도 없고 그런 사람이었습니다, 제가. Пастырь в то время был человеком, у которого не было ни надежды, ни желания, ни денег, ничего. 근데 저를 통해서 하나님 세계복음 하신다는 거예요. Но Бог в то время дал слово, что именно через пастыря будет совершать всемирное благовестие. 이 쉽게 인정이 안 되더라고요, 그게. Даже я сам в это не мог поверить и признать. 과연 내가 할 수 있을까? И думал, а смогу ли я? 나 같은 자가 뭘 할 수 있을까? Что может такой человек, как я? 그때는요 상상도 못했죠. 이렇게 러시아 성도님들을 모시고 예배를 드리는 자리에 제가 있을 거라고 상상도 못했어요. В то время я даже не мог представить, что буду пастырем церкви, который буду проповедовать для русскоговорящего населения. 아무리 부족하고 연약해도 괜찮습니다. Какими бы мы ни были слабыми и немощными, это не так страшно. 하나님은 저와 여러분들의 인생 통하여서 어두움 가운데 있는 자들 살리기를 원하십니다. Потому что Бог желает через нас спасти людей, которые находятся во тьме. 전 러시아 말 한마디도 못하는데 지금 러시아 분들하고 같이 예배드리고 있잖아요. Я не знаю русский язык, но тем не менее стою перед вами и проповедую.
깔랑 꾸수나밖에 모르는데. Я знаю только два слова: только и вкусно. 그리고 그 어두움 가운데서 나를 건져내신 그리스도를 증거하는 것입니다. И здесь провозглашаю о Христе, который освободил меня от сил тьмы. 근데 이게 하나님의 유일하신 소원이라는 거. Это есть единственное желание Божие. 그래서 하나님은요, 여기에 관심을 가지고 기도하고 삶을 드리는 자를 축복하시는 겁니다. Именно такого человека, который имеет такое желание и молится, Бог благословит. 그 개인, 가문, 후대, 산업을 축복하시는 거예요. Бог благословляет жизнь лично каждого человека, его семью, бизнес и детей. 여러분들의 인생이 어두움 가운데 묶여버린 세상 사람들에게 그리스도 예수만을 증거하는 전도자 인생 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы были благовестниками, которые будут провозглашать людям этого мира, находящимся во тьме, только о Христе. 전도를 잘하는 사람 될 필요 없어요. Нам не нужно быть теми, кто хорошо проповедует. 그냥 이거 마음에 담으면 됩니다. Нам нужно это заложить в свое сердце. 그러면 하나님이 여러분들을 대신해서 일하세요. И Бог будет все совершать вместо нас. 저희 어머니가 저를 필리핀으로 보냈다 그랬잖아요. Я же говорил, мама отправила меня на Филиппины. 처음에는요, 진짜 가기 싫었어요. Поначалу мне очень не хотелось ехать. 그러면서 막 엄마한테 막 따진 거, 거길 내가 왜 가? 막 이러면서. И я, значит, кричал на маму и говорил: зачем мне туда ехать? 근데 갑자기 곰곰이 생각해 보니까, 이게 생각해 보니까 너무 좋은 거예요. Потом я подумал и понял, но это было бы неплохо. 왜? 필리핀은 엄마가 없잖아. Почему на Филиппинах нет мамы? 잔소리하는 엄마가 없잖아요. Нет мамы, которая дундит, 그만 자고 일어나! которая говорит: хватит спать, вставай, 공부 좀 해! надо учиться, 게임 좀 그만해! хватит играть. 이 엄마가 필리핀에 없잖아요. На Филиппинах мамы рядом нет. 그래서 엄마한테 엄마 나 필리핀 갈래 이래가지고 필리핀 И 갔어요. потом я в один из дней маме сказал: мама, я поеду на Филиппины. 너무 좋아. Было просто здорово. 엄마도 없어 아빠도 없어. Нету родителей 그리고 한국에서 돈도 보내줘. и скорее посылают деньги. 진짜 여러분들 필리핀에서 이쁘다는 데는 다 돌아다녔어요. Я обошел все красивые места на Филиппинах. 그 우리나라에서 결혼한 사람들 가장 많이 가는 여행지가 보라카이거든요. Значит, из Кореи молодожены после брака едут в Боракай. 보라카이 언제 가냐? 결혼해야 가는 거예요. Но когда туда едут? Только когда женятся. Ну, 저는- это как это остров для этих, для новобрачных. 저는 필리핀에서 한 달에 한 번, 두 달에 한 번 갔어요. 보라카이. А я в Боракай, находясь на Филиппинах, ездила в месяц 2 раза. 그러니까 아마 집에서 돈 보내주지. 잔소리하는 엄마 아빠도 없지. 그냥 천국이 따로 없어. Был как в раю. Нету родителей, которые вмешиваются в жизнь, посылают деньги. 그래가지고 실컷 놀았거든요. И вы знаете, ну я очень веселился, то есть развлекался как мог. 근데 은혜로 거기서 하나님을 만나게 됐는데 Но по благодати я там познал Бога. 저는 한 번도 그런 소원을 가진 적이 없었는데 갑자기 영어가 너무 배우고 싶은 거예요. У меня никогда не было такого желания, но вдруг мне захотелось учить английский язык. 근데 그 배우고 싶은 이유가 뭐냐? 영어 쓰는 사람들한테 복음 전해주고 싶어서. Но почему я хотела учить английский? Для того, чтобы проповедовать людям, которые говорят на английском языке. 그래서 나이 26살에 영어 공부를 시작했어요. В 26 лет я начал учить английский. 그런데 통번역 할 수 있을 만큼 하나님 실력을 주셨어요. Бог дал мудрость, чтобы я стал хорошим переводчиком, письменным и устным. 참 희한하죠? 복음을 깨닫고 하나님의 소원을 깨달으니까 내 인생 속에 하나님이 일하시더라고요. Это очень странно. Я узнал благую весть, держался за желание Божие, и Бог действовал в моей жизни. 우리가 하나님의 소원을 마음에 담기만 하면 하나님은 역사하십니다. Если мы только в наши сердца заложим желание Бога, Бог будет действовать. 저는 지금 현장에 나가서 전도하자 그 말 하는 게 아니에요. Я не говорю о том, чтобы мы сейчас пошли на проповедование и проповедовали.
이 시대의 영적인 문제를 볼 수 있는 사람이 돼야 된다는 겁니다. Я говорю о том, чтобы мы были людьми, у которых открыт взгляд на духовную проблему этого мира. 하나님의 소원이 무엇인지 볼 수 있는 한 사람이 돼야 된다는 겁니다. Мы должны быть тем одним человеком, который знает и видит желание Божие. 그러면 여러분들의 인생을 통해 하나님이 일하신다는 겁니다. И сам Господь будет тогда совершать свои действия в нашей жизни. 그것 때문에 하나님이 여러분들의 인생을 축복하신다는 겁니다. Именно поэтому Бог и благословит нашу жизнь. 하나님 주시는 최고의 축복 누리시길 예수님 이름으로 축원드립니다. Имя Иисуса благословляет, чтобы мы имели истинное благословение Божие. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, благодарим за Твою благодать. 이 시대의 영적인 문제를 보게 하옵소서. Дай нам увидеть духовную проблему этой эпохи. 하나님의 소원이 무엇인지 발견하는 한 사람 되게 하옵소서. Благослови, чтобы я стал тем одним человеком, который видит желание Божие. 복음으로 세상 살리는 전도자 인생 되도록 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы мы стали благовестником, который благой вестью спасут этот мир. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 하나님의 소원을 가지고 복음 전하기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который имеет в сердце Божье желание благовествовать всему миру, 그 가문 후대 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배 마쳤습니다.